Ребятушки, а мы подтянулись к Виталику к полезному. Он тут ведет курс, короче. Залетели в такую гостишку прикольную. Гостишка, между прочим, 4 звездочки. Что будут делать ребята? ребята будут чистить стулья, судя по всему. Каврилинчики, всякие движушечки. Вот тут куча хабатуры, уже химоза. У Витахи он целая сумка. Парни, раз... парни, Разные байды. Идем сейчас с Витахой. Смотри, что там по каврилинчику он взял. Вот парень, студент один. Со мной, просто... А сколько будет студентов? Не, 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 не. Мы делаем да, Мы в Шестяго да. и да. забачить, как так, это Но это мы, мы не, так делать. Ну, уже не дешевле. Нет, это спокойнее. Пока шифову. Так. Смотрите, о, мы верно, вид видим, мы что, мы что оно у нас грязненькое. И в итоге посмотрим, какое оно У вас тут дешевле будет Do której godziny i z której godziny? Do jutra. Do jutra. E, od której godziny? Nie mogę się wyjść. Bo impreza jest chroniona, dlatego nie możemy nic dojadzić. Nie, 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 nie. Mnie nie trzeba. Ja tu halę mogę siebie znowu okay. pranie. Tam. To jest zamykamy i... To zamykam i. Dobrze, wszystko. Tak. O taka banda, dużo. Tak, że w celu rozkazu, bo że wytacha. будет людей. Это откровенная, сука, неправда. Я вам честно говорю, ребят. Вот один из студентов, сейчас подтягиваются еще. Сколько будет студентов, Витах? Двое тут сейчас на гостишку, да? То есть ты не берешь больше, чтобы ты смог уделить внимание людям, правильно? Или, или... Ну, ты же ты ж мог бы сюда нагнать сейчас 10 человек. Есть же 10 желающих сейчас у тебя купить курс? Есть больше. Есть больше, то есть ты мог сюда догнать 10 человек, просто ихними руками все сделать это и сам, обучение. самому не мораться, правильно? Да. И короче и, и будем, сами будем сами мораться, будем а сами мораться. А так, и смотрите, Витах. Витахам будет сам мораться, два человека всего на очень большую гостишку, при всем при этом Виталик не хочет быть больше людей, чтобы реально показать людям, как это все работает. Я верю, что его курс работает. Я он ко мне приезжает периодически со студентами, мы чистим машины, наши машины, клиентские машины чистил он у нас на сервисе, диванчики, короче много всего. И сейчас я приехал специально посмотреть, как он это делает на других объектах, потому что я себе мозгую так, что может быть это как бы с машинами это одна тема, с большими вот такими залами это совершенно другая тема. Вот сейчас ребята, я, насколько я понимаю, они дефектуют стулья, которые нужно чистить, которые не нужно чистить. Даже тут Витаха никого не наебывает. Он бы мог собрать все, сказать, что все нужно чистить, все почистил бы, выставил бы счет и все. А так нет, ребят, смотрите, сейчас все это отдефектуется просмотрится на каких стульчиках нужно это делать, на каких не нужно это делать. Они отставят в их разные стопочки и приступят к работе. Правильно я все Правильно. Вот так эта банда происходит. А всем, кому интересна данная тема, кто хотел бы научиться, кто хотел бы понимать либо для себя, либо, э, не знаю, чем заняться и хочет открыть свой собственный бизнес по химчистке, по чистке, по уборкам, по всему остальному. Welcome на курс к Виталику Витаха. Сколько стоит твой курс? Сейчас, данный момент. 1500 злотых. 1500 злотых, это без оборудования, без химии, без ничего. Это, да, это Это сугубо обучение, информация. И я так понимаю, что есть какая-то поддержка у тебя. Да, пожизненная. Пожизненно, то есть, тебе вот парень у тебя отучился, и он может позвонить в любой момент с любыми трудностями и обратиться к Виталику за помощью, правильно? правильно. То есть, бандеечка, все честно, все прозрачно, кто до сих пор не может себе поверить, там не может поверить Виталику. Давайте, смотрите, я вообще занимаюсь другой темой. Видах, ты мне платишь за что-то что за этот? За какие-то... Молится у За, за, -то... за, за плата, точно, точно так же я за Виталика. Потому что, смотрите, ребят, была у меня проблема с клиентской тачкой. Там наши ребята вымазали. И не смогли замыть машинку. Виталик приехал ко мне в течение получаса, все сделал, и также он приезжает ко мне с ребятами, поэтому у нас бизнес соприкасаются, но мы не получаем процент друг от друга. То есть это моя личная э, инициатива. Спасибо, Витас. Э, я приехал просто посмотреть. Была у меня свободная минутка, я приехал посмотреть, как Виталик это делает. Все, здесь собрали все. Идем вниз, забираем еще одного коллегу поднимаемся наверх, тебя отпускаем и начинаем здесь потихонечку новый порядок. Витах, ну я приеду, посмотрю, как вы сделали обязательно. Это лучше будет приехать завтра или послезавтра, чтобы увидеть на сухом. Понял. Потому что когда мокро, не всегда видно загрязнение. Понял. А там сейчас банда еще оттанцует, а там ребята, там будет импреза какая-то, свадьба, наверное, не знаю. И у Витахи будет еще работа, а у его студентиков будет, короче, на чем потренироваться. Пацанам хорошего дня. А мы в Корсайд Сервис приглашаем вас к себе на обслуживание. Это город Краков, это улица Светская, 21. Welcome!